6, 6, 6. Итак, что у нас здесь получится? Значит, вот мы знаем следующий обычный интеграл. Что у нас сравнится лядной в степени минус 1 вторая. Теперь, если мы его продифференцируем по параметрам то что у нас здесь получится? Тогда у нас получится на на так. вот такое выражение от да, то на, вторая, на, треть, на джентль, и Значит, по еще раз. и еще раз продифференцируем Так, значит, ну вот это у нас отличная интеграл, которую мы будем, естественно, пользоваться. Кроме того, дополнительно мы учитываем, что интеграл вот нечетной функции обращается в X. Значит, и в результате у нас получается, что вот этот вот интеграл уже, он имеет следующий вид. Значит, 4 и r в квадрате на 10 натуре и в аграрном силе, на в аграрном Значит, на единицу а плюс КТ разделить на А, в в квадрате, значит, умножить на интеграл от оси в квадрате, интеграл от оси в квадрате на нолизатный ставлю. Дальше плюс В в квадрате КТ, на 2а на интеграл от си в шестой это будет 15 восьмых значит минус с умножить на хт разделить на а в квадрате значит интеграл от си в четвертой это у нас будет 3 в значит и минус 2 b на хт разделить на а в квадрате квадрате r нулевое, интеграл от пси в четвертое, это тоже у нас будет 3 что мы здесь получаем. Ну и можно здесь логическую функцию записать, что вот это вот, ну, что вот это выражение, вот это единица плюс как умножить на кт, где вот этот коэффициент пропорциональности как, это Тут есть преимущество пропорциональности 4 к Единица на 2а в квадрате. 25 в квадрате. 16 в третьем. Минус 3С 4А в квадрате. Минус 3Ф на 2А в квадрате. Преимущество пропорциональности КАПА. И теперь мы можем подставлять выражение для данного интеграла g в формулу для внутренней энергии. То есть, если мы подставим это выражение в формулу для внутренней энергии, то что мы получим? Значит, вот у нас ранее была получена формула для внутренней энергии, что это 3 МКТ плюс n t в квадрате, d по dt, от логарифма g. Значит, вот именно в эту формулу нам надо подставлять рассматриваемое выражение. Значит, логарифм g, это у нас константа, минус и нулевое на от t, плюс одна вторая логарифм температуры, и плюс логарифм от единицы плюс функциональности, умноженной на Ну и теперь э, мы замечаем, что поскольку мы рассматриваем именно по простику температуре, то вот этот вот логарифм вот, этот, вот этот плюс как плюс как это примерно фаз 0 То есть внутренние энергия равняется и n плюс n умножить на 0 плюс 1 вторая n и плюс n в квадрате умножить на карту и умножить на а. Вот такой у нас получается вариант. Так, и теплоемкость при постоянном объеме. Это производная группа ДТ. Получаем 7 вторых МК Плюс э, К умножить на n на К понимать умножить на 20. Ну, то есть здесь действительно получается, что возникает э, ну, поправка в пропорциональной температуре, то есть можно его пока вынести за скобки, вот, и тогда у нас в скобках останется 7 вторых и 2к умножить на паттерф, как мы это выражение, которое здесь записано.